вот есть достаточная часть людей, которые, скажем так, злоупотребляют этим направлением и которые, ну, мы вернемся к деньгам из воздуха, там, несбыточным обещаниям, каким-то некачественным продуктом, могут просто на Википедии статью зачитывать. К сожалению, есть такие люди, и они отбрасывают тень на все остальное направление инфобизнеса. Хотите узнать, какое будущее будет у России и повлиять на него? Подписывайтесь на телеграм-канал по ссылке в шапке профиля.